Сегодня 1 июля 2022 года. Я нахожусь на острове Сахалин, на юге, примерно в километре от побережья Онивского залива. В этом видео я покажу, как развести костер с одной спички. Пока нужно дойти до того места, где я буду это делать. Погода сегодня хорошая. Такое солнышко. Очень небольшая облачность. Вот сейчас 1:30 и температура примерно градусов 18. Не жарко, но комфортно. Папоротник подрос уже примерно, да, с метр уже есть. И все остальное разнотравие уже подошло. Дело идет к макушке лета. Вот и это место, где я буду разводить костер. Я тут уже бывал не раз, и еще раз предстоит вот это кострище. Ну, такое укромное местечко. Для того, чтобы разжечь костер, нужно сначала найти подходящий материал для розжига. Но вот здесь лес такой смешанный, лиственно-хвойный, и материала очень много сухого. Ну вот, можно взять вот такой вот эти вот отсохшие нижние веточки у елей, и они очень сухие, они горят как порох. Вот, я этого делать сейчас не буду, потому что много другого материала. И я бумагой не пользуюсь. Вместо бумаги я использую бересту. Бересты в лесу много. Вот даже тут поваленная береза. Некогда. Можно будет на ней посмотреть. Нет, здесь не очень хорошо. Она уже присохла. Там есть живые березки. С них береста отслаивается, очень тонкая, как бумага. Вот. На этих березках
есть материал, который нужен. Вот. Очень хороший материал. Он очень тоненький. Он всегда сухой. И это то, что нужно. Много не нужно бересты. Это совсем немножко надо. Вот это вот. Вот этого вполне достаточно для розжига. Этот лес нехоженный, а тут все в диком состоянии. Мой излюбленный материал для розжига и вообще для костра — это лиственница. Вот лиственница такая хорошая, ей лет 30-40. И вот эти вот нижние отсохшие ветки, они горят прекрасно. Просто для розжига это и вообще для костра это материал очень хороший. То есть для розжига мы берем тонкие части этих ветвей, и потом по мере того, как костер будет разгораться, мы будем подкладывать все более толстые сучья. Сучьев в лесу много, их постоянно валит ветром. Вот даже видно, как вот этот хороший сучок, очень хороший сучок, я его заберу. Уже его природа мне заготовила. Вот, а вот эти вот сухие я обломаю сейчас для розжига. Перчатки забыл взять, но не проблема. Еще одну веточку хорошую. Вот эту вот веточку. Ну, собственно говоря, для розжига все есть. Сейчас тот сучок заберу, который я обнаружил. Хороший такой. Вот это наш костер будущий. Сначала я проложу такой небольшой слой изоляции. То есть береста во время розжига не должна лежать на земле, она должна быть чуть приподнята. Вот для того, чтобы ее приподнять, чтобы она как бы висела в воздухе, я вот такую вот делаю платформочку. Вот. После этого можно будет нашу заготовленную бересту уложить на нее, и сверху самых тоненьких веточек для розжига. Вот их. Они такие сухие, что с таким треском ломается. Тут, наверное, слышно.
сверху укладываем наши тоненькие веточки лиственницы, и я заготовлю сразу, чтобы после того, когда костер займется, чтобы подкладывать более толстые веточки. Я сейчас их сразу наломаю. Ну, собственно говоря, подготовка проведена. Сейчас остается только поджечь. Вот спички у меня вот в таком виде. Я их помещаю в такой пластиковый контейнер, и терка тут у меня отдельно. То есть в коробке, и коробок, если таскать в рюкзаке, он со временем размочалится и спички высыпятся, будут у вас по рюкзаку летать. А так у меня все компактно. Все вот так выглядит. Здесь в этой коробочке, по-моему, 3 коробка помещается. Ну все, ответственный момент. Вот, как видно, что костер загорелся моментально. Уже можно более существенные веточки подложить. Ну вот и все. Костер зажигается с одной спички примерно так, как вы сейчас это видели. А через 5 минут костер уже вот такой. На огонь можно смотреть бесконечно.